Семен, с тобой мы не знакомы. Сказать хочу тебе одно. Пошли ты в жопу всех дебилов, что пишут про тебя дерьмо. На днях в Испании ты будешь. У нас сейчас тут хорошо. А Соловьев о кома бредит. Но вот ему не суждено уже в Европе оказаться. Не в этой жизни, а в другой. Наверное, в рай уже собрался. Тезка возьмет его с собой. Тебя он обосрать пытался. Не получилось, не дано. Он не поэт, не в рифму даже. С экранов льет свое говно. Я не могу назвать пометом то, что с экрана он несет. Помет его давно уж в прошлом, а в настоящем прям говно. В Израиль ты, Семен, уехал. Конечно, это выбор твой. Какой еврей теперь ты будешь, ортодоксальный или простой? Но россияне точно знают. Семен, мужик ты вот такой. Семен, с нетерпением ждем тебя в солнечной и мирной Испании. От Тривьехи, где я живу, до Аликанте, где совсем скоро ты будешь выступать, всего 50 километров. Даст Бог, свидимся.